Open. Open, bro. Ого. Need more. Поливаю? Maybe. Wait. А сейчас мы добавим воды, потому что масса не сбивается. Ну и зачем нам много масла, когда можно поэкспериментировать. Давай, можешь? Офигенная, просто офигенная. Try, bro. Тесты. Цвет, конечно, у нее не такой насыщенный, получился, как в тех банках продают, но it's enough, bro. Но она очень вкусная, и сами видели, я добавил натуральные ингредиенты. Вот, мама Випана провожает нас на работу. Сегодня мы отправляемся. Today we are going in your work. We'll see what you're doing there. Мама уже приготовила дал кичери. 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 Собирает нас в путь. And what about this? This is the European church with the lassi church. Okay, church. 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 Lassi. And this is the butter and milk is butter and milk and after butter then his church with the khichdi. Where we go now and what we will to do there? We go in Potasai and then Potasai in my store and some work after Potasai we plan. Nearby places of Potasaib and it's okay. Which work you doing? I work in maintenance of CCTV and fire alarm system, etc. Okay, you will show today what you're okay, doing. Okay, I show you. Very good. Ну что, ready? Давай. How many kilometers? Around 70 to 80 kilometers. 80 километров сейчас поедем. 70 to 80 kilometers in mile. Every day you travel like that? Yeah, every day. Oh, sometimes in 10 to 12 kilometers, sometimes more than 100 kilometers, sometimes 200 kilometers. Not every day, for because I depends on where are you going to, where store. Okay, in every time Nagar. Different place. Yeah. I have many which stores. Company you work? Reliance maintenance company, Reliance Rescue. Okay, hello. Смотрите, по какому лесу мы замечательному едем. Просто что-то нереальное. Такое утро у нас с Випаном. Утро. Утро в Кореане. Проблем рот? Ага, посмотрите, какая проблемная дорога у них здесь. Машины застревают. Причем она так нормально застряла. Котам. Одна машина застряла и все остальные застряли. It's manufacturing about which place, bro? This. This is a chrome yellow plywood. В общем, любознательная такая экскурсия по деревне. Посмотреть, чем люди здесь занимаются, как тут все устроено. The same, like yesterday. О, у них тут потоки. Такая же, как вчера, пилорама. Обработка дерева, нарезка. О, сжигание мусора. Виды потрясные. Деревья, как в России, и рисовые поля. Точнее, в России нет таких деревьев, но все равно чем-то напоминает нашу природу. Every time tractors. Время проводят, подготавливают рис, сборки. Yeah, is this
this moment is very slow, okay? Hindu? So, which name of city? Where are we? Devdar. Haridwar? Devdar. Devdar. This is village. Devdar. Mining. This is raw material of houses and roads. This is mining. Говорит, добывают материалы для строительства домов. Everywhere. Everywhere. Stones, and roads, houses, and roads, houses. Вот такие кирпичи добывают. Стоуны, камни. Government forest. Посмотрите на засадку деревьев. Rice mill. Rice mill? What is this rice mill? Видели этого верблюда? Офигеть. Water is supply for Delhi. This is the main source of water, drinking water for Delhi. Красиво. Какой-то остров там. If it's heavy rain, then flood of in Delhi. This point is water down for Delhi. Ну, в общем, когда идет дождь, эта дамба наполняется, и вся вода идет в сторону Дели по каналам. Вон их там несколько. Они вообще крестом расположены. Интересное такое место. И еще интереснее вон тот верблюд. Нарядный такой верблюд. Да? Бедолага. Люди выжимают из него как могут. Bro, why it's here? Because here is pick some vans down here, pick and then give me two money. Yeah, but it's not touristical place, bro. No, this is touristical place. Really? Yeah. A nearby district is touristical place. Some people is here enjoy and see this water. And this what? Here, sit down here. This is park, backside park. Which park? This is park, this side park and rest Good. House. Some park какой-то. And rest house of Haryana government. Uh-huh. This side is Uttarakhand, this side is Himachal. Ого, нам туда, если в Гималай собираетесь. Дерадун? Дерадун. Там Дерадун. And here is Himachal. Блин, ну жалко животное, конечно. This is also border of Haryana, Himachal and Uttarakhand. Чичало? Border of Haryana, Himachal and Uttarakhand. 20 rupees. 20 рупий стоит просто сесть на него и сфотографироваться. And sit down that 20 rupees. Да, good price, bro. In Russia for 20 rupees nothing. А в России какие цены на верблюде your, покататься? Your drink fresh. Sugar cane? Для тех, кто не видел, как готовится sugar cane juice, показывает парень. Жалко, что он без перчаток. Also selling sugar cane. Right? Yeah, but I am selling on this type, big scale. Is a 100 kg of 370 rupees. This type. Випан выращивает sugar cane, и он говорит, что продает его большими объемами, по 100 килограмм примерно. Цена 370 рупий. А вот этот напиток стоит около 10-20 рупий. Причем его там с водой и со льдом мешают. Представляете, сколько они денег зарабатывают, если открыть вот такой вот sugarcane валу? Тут еще и обезьяны, оказывается, есть. Причем свободно они лазят, тут ходят.
Как вам такое кино? Говорит, вот он, парк, и много людей сидит здесь, но никого почему-то нету. It's empty, bro, empty park. No, it is not. Харьяна. Говорит, это последняя деревня в Харьяне, дальше начнется Утрахан. Да, Химачал. Химачал? Да, Химачал. Ага. What's name of village? Калисар. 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 Дальше Химачал начинается, представляете? У-ху! Мы едем в сторону Шимлы! Шимла, вы? Вот она, граница. Тут олени есть? Олени есть, представляете, в этом лесу? И тигры. Обезьяны здесь тоже есть. Очень много. Национальный парк, табличка была. Ну да, сейчас, возможно, мы только обезьяны сможем здесь увидеть. А здесь вообще акцидент произошел. Видите? Охереть. Просто огромная... Это, по-моему, что-то с бензином связано. Они, по-моему, бензин перевозят или воду в таких машинах. Ну, в общем, она как шандарахнулась отсюда. Поэтому опасно здесь, конечно, ездить в таких местах. Это мы уже в Химачале. Первый дистрикт в Химачале. Офигеть. Будьте осторожны. Окей? Так, Химачале. Химачале я. Ага, вон до Шимлы 182 километра отсюда. Гималаи начинаются. Прохладно, кстати, сегодня. Не так душно, как вчера. А вот похожая машина едет, которая там перевернулась. Но Випан говорит, что внутри там что-то, какой-то газ. Ликвид найтрозен. А? Ликвид найтрозен. Ликвид найтрозен. Ликвид найтрозен. Он повторяет и повторяет, но я все равно не понимаю. Пишите в комментарии, кто знает, что это такое. Чалоу, бро, чалоу. Что это такое? Что они также отмечаются тут по времени. Да? Все как в России. Вы помните, да, была такая система? Я когда работал в общепите, в Карузо была такая система, и была такая система в Макдональдсе. Эта штука записывает время в системе и потом показывает, во сколько вы пришли и во сколько ушли. Bro, you work for time or for result? Yeah, your time. Sometimes. Все как у нас. What are you doing here today? Call and check the system of Mumbai. What are you doing? Call and check the system. You sit down here. No, I need a good place, bro. I need table, chair. It's here? Yeah. This is awesome. Okay, for everyone. Oh, yeah. Stop. Only stop. Uh-huh. Давайте посмотрим, чем он будет заниматься сегодня. Again border? Again border. This is Himachal. Ну что, опять мы пересекаем границу. А which river? Yamuna river. Yamuna. Ого, это the same river where we meet there. Yeah. Your location. А, такая река. Откуда? Where this river starts? Yamuna. Yamuna. От
река Ямонтри. Поняли, да? Горная река. Wonderful, говорит. No wonderful, bro. They make susu there.